Каждый украинец мечтает жить в современном и комфортном доме. Хотелось бы отметить, что это не только удачная планировка и современные отделочные материалы, это также инженерные системы. Мы хотим вам рассказать о объекте в Одессе. Этот дом построен в 2010 году, дом построен на аналитном каркасным методом, дом, в котором самые современные строительные материалы и новейшее инженерное оборудование. Мы с вами находимся в помещении насосной нашего объекта. Тут установлено оборудование, которое обеспечит комфортное водоснабжение всех квартир. Благодаря установленным насосам, а также автоматике, обеспечивается плавное включение насоса в зависимости от потребностей в воде и экономии электрической энергии. Сегодня мы хотим вам рассказать о котельной на квартирного дома. Это комплексное решение для новых домов, это котельная где собраны наилучшие образцы теплотинского оборудования и самое главное это комплексное решение. Что это дает конечно потребителю, почему это выгодно, почему это комфортно, сегодня мы вам расскажем. отопления часто мы знаем, есть внешние котельные, есть котельные в домах. Но что важно потребителю? Потребителю важно, чтобы в доме было тепло, чтобы радиатор был теплый, чтобы в доме были комфортные условия. Известно, я думаю, многим случаи, когда батарея холодная, недостаточно греет, в одной комнате греет хорошо, а в другой комнате плохо. Почему это бывает? Часто, конечно же, система может быть старой, может быть уже изношенной, но часто есть причина также и проблемы с оборудованием. В данной системе отопления установлена автономная система теплоснабжения, автономная котельная. И работа этой системы обеспечивается благодаря, в том числе, и циркуляционному насосу. Циркуляционный насос подает тепло во все абсолютно квартиры, гарантированно поддерживая необходимый уровень тепла. Что это значит для потребителя? Это значит, что в каждом квартире каждый радиатор будет действительно теплым будут созданы комфортные условия тепла. Если мы говорим о том, что у нас в доме это котельная, наверняка каждого потребителя интересует, насколько это безопасно, насколько это стабильно. Существующее насосное оборудование изготовляется и устанавливается с стопроцентным резервом. Это значит, что гарантированно всегда есть бесперебойная подача тепла. Это значит, что в вашем доме всегда будут теплые радиаторы и гарантированно в случае выхода из строя основного насоса по разным причинам автоматически включится резервный насос. Если выходит из строя циркуляционный насос, Останавливается движение водички в радиаторах и во всей системе. Это приводит к остановке котельного оборудования, остановке всей системы. А дальше, самое худшее, вода замерзает в трубах и разрушается система отопления. устройство, о котором я хочу сейчас рассказать, называется сепаратор воздуха. Иногда бывает, жильцы говорят, вода в батарее шумит, вода в радиаторе шумит. Что интересно, шумит не вода, а шумит воздух, который в системе. И важно, как этот воздух убрать, развоздушить, выгнать в воздухе системы, говорят специалисты. Данное устройство позволяет развоздушить систему отопления очень быстро, автоматически и заставить все радиаторы греть, убрать шум назойливый, и действительно сделать проживание в доме еще более комфортным. Данное устройство, которое я сейчас обращаю ваше внимание, называется «Сепаратор грязи в системе отопления». Кто менял радиаторы, наверняка обращал внимание. Вода в системе отопления грязная, рыжая, зеленая, желтая, но только не белая, не такая, как у нас в кране. Так вот, данное устройство помогает сделать ее таковой, убрать полностью всю грязь и системы отопления. И радиатор у нас гарантированно чистый, система работает хорошо и надежно. Вода для системы отопления должна быть подготовленной. Соли, кальция, магния, которые нам отдают жесткость, убираются в данной установке. Это автоматическая установка, которая не требует обслуживающего персонала. Водичка очищается в ней и насосным оборудованием дальше подается в систему. Горячая вода в доме появляется благодаря циркуляционному насосу. Конечно же, она подогревается в оборудовании в котельном, а подачу воды непосредственно в кран обеспечивает циркуляционный насос. В данной котельной установлен циркуляционный насос высокоэффективный, который позволяет давать водичку четко, вовремя и, главное, с минимальным энергопотреблением. Наличие тепла и горячей воды в доме является неизменным атрибутом комфортной жизни. Объект, о котором сегодня мы вам рассказали, обеспечен и теплом, и горячей водой. Для потребителя важны два вопроса. Чтобы это все было бесперебойно. И вопрос второй – это оплата. Даже по самым скромным оценкам, Разница в оплате за теплоснабжение данного дома на 30% меньше, чем коммунальный тариф. практически полезные выводы может сделать рядовой украинец нашего рассказа о новых инженерных решениях для современных домов. В первую очередь, скорее всего, эта информация будет полезна для тех, кто принимает решение о покупке квартиры в новостройке. Девелоперы в данный момент на перебой предлагают очень заманчивые предложения по ценам. Крайне важно понимать, что это снижение цены не обусловлено вещами, связанными с инженерными коммуникациями, с обеспечениями дома теплом и горячей водой. Экономия на подобных решениях в итоге выливается в повышенные суммы квартплаты, которые буквально за несколько лет могут свести в ноль ту экономию, которая оказалась такой заманчивой при покупке.